Ремонт закончится. Ремонт закончится, даже если кажется, что его можно только остановить. Ремонт закончится, даже если их обед не заканчивается. Ремонт закончится, даже если он кажется прыжком в бесконечность. Ремонт закончится, если его начинать в Петровиче. Все для того, чтобы ремонт быстрее закончился. Петрович. С теми, кто отважился на ремонт.